Итак, друзья, сегодня я вам расскажу, как ставится мат одной ладьей. Техника это не из простых, но освоить ее я вам помогу на раз, два, три. Для этого у меня есть три приема. Но сперва, как обычно, все в стихах. Итак, одной ладьей, друзья, мат поставить тут нельзя. Нужно действовать вдвоем с командиром-королем. Чтоб скорее решить задачу, оттеснить врага на край, не надейся на удачу, а прием особый знай. Ты ладье своей вели лишь в то время шаг давать, когда будут короли в позиции стоять. Это значит между ними только клетка, только ряд. Вот глядят непримиримо и друг другу говорят: ты король, и я король. Пропустить меня изволь. Не пущу сегодня, брат, ты держись потише. Лишь два слова, шах и мат, от меня услышишь. Эй, ладья, шахуй смелей, я тут не пускаю. И один из королей отступает к краю. Но одна тут хитрость ли есть. Сам запомни сразу, в оппозицию не лезь, пусть противник влазит. А для этого в запасе, как всегда, есть у тебя ход и хитрый, и опасный. Встань всегда на ход коня. Наш король теперь как конь по врагу ведет огонь. Эй, король, определяй ты свою позицию. Сразу отступай на край или в оппозицию. Но король, не надеясь на милость, применяет военную хитрость. Он к ладье скорее скок, укушу тебя за бок. Чтоб ладье он был не страшен, отведи ладью подальше. Ну а если хитрый враг встанет сам на ход коня, сделай ты короткий шаг, выждет пусть твоя ладья. Так, действуем, действуем. Вот притопали на край. Что же ты, король, не рад? Не сдаешься? Получай по последней тебе мат. Вот так все в стихах ставится легко и просто. А на деле для этого нужно знать три этапа, три шага. Что мы делаем первое? Если наш король стоит где-то позади, первое, что мы делаем, это мы отсекаем короля противника. Делаем ему заборчик, через который он не сможет перепрыгнуть. И далее ведем на помощь своего короля. Ведем, ведем, ведем. Ведем. Если король противника нападает на нашу ладью, мы отходим подальше. И наша задача встать на ход коня. Встали мы на ход коня и ждем, когда короли поравняются. Если они поравнялись, мы заборчик поднимаем, потому что наш король придерживает все три клетки. Король противника отступает, и дальше мы встаем не напротив, а на ход коня точно так же. И идем королем вдоль забора. Ни в коем случае своим королем на забор, выстроенный ладьей, не лезем. Короли по забору не лазят. Вот. Стали короли напротив, отгоняем, поднимаем заборчик. Ну а если король противника добирается до нашей ладьи, и мы перебегаем, возможна ситуация, когда он сам встанет на ход коня. Здесь третий и последний приемчик мы используем. Это выжидательный ход. Он нужен для того, чтобы либо король встал напротив нас, либо побежал в сторону, тогда мы его преследуем. И ждем, когда наши короли поравняются, после этого поднимаем заборчик чуть выше. Так мы действуем до тех пор, пока не отгоним короля противника на самый край. Вот он встал на ход коня. Мы выждали. Он поравнялся с нами, мы подняли забор. Он, если на нас нападает, мы отбежали подальше. И далее мы не напротив встаем, а на ход коня. Все. Теперь ситуация совершенно легкая, и мы в углу ему ставим мат. Вот такой. Бывают случаи, когда король противника облегчает нам задачу. Это возможно, например, если он решит сразу убегать назад. Если он начинает пятиться, мы просто поднимаем забор и ему оставляем как можно меньше места. Если еще пятится, мы еще подняли забор. И теперь задача поставить мат совсем несложная. Встали на ход коня, перебежали. Если он сам встал буковкой Г,
то мы выждали. Вот 3 приема. Во-первых, выстроили забор и встали королем на ход коня. Во-вторых, дождались, когда короли поравняются и подняли забор. И в-третьих, если король противника сам, как конь в нас, стреляет, тогда мы делаем выжидательный ход ладьей и после этого легко оттесняем короля противника. 3 приема помогут вам действовать безошибочно. Действуйте, теперь вы вооружены по полной.